Ранкова. Ранкова Кава. Речина, доброго ранку, вас витает Ранкова Кава. И мы с приемностью зараз представляем наших гостей, которые представляют самый актуальный, самый интересный, самый интересный самый позитивнейший проект программы «Ранкова кава» проект каналу «Кировоград. Столица танцев». Тоже у нас сегодня в гостях Виктория Колосова, организатор проекта «Столица танцев» та Анатолий Егорович Коротков, народный артист Украины, профессор, художник, керевник ансамблю «Пролесок». Доброе, утро. Доброе утро. Очень приятно еще раз находиться у вас. Это потому, что у нас в нашем конкурсе завершился второй этап конкурса. То бишь прошло голосование категории народных хореографические коллективы. И понятно, что так как Анатолий Егорович сейчас здесь находится, так. то э, победитель в этом в этой категории э, ансамбль пролиса. С чем поздравляю всех? А всех, так, всех мы всех нас. Анатолий Егорович, у нас для вас... Э, небольшой подарок. Почувствуй грамота. грамоту. категории осталась такая горненькая статуэтка. Спасибо. Вам на память. Спасибо. Хочу еще сказать, что всего приняло в голосовании 5140 людей, человек, что не может не радовать, потому что, мне кажется, это достаточно хороший результат. Да. Вот. А именно за пролисок проголосовало 2327 человек. Это мне кажется очень много 45 процентов да да, да. Так. так что это очень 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 хороший результат так чудово. мы вас да. видим это прекрасная информация я думаю что это закономерный результат мне тоже очень как ну, Приятно. приятно, интересно, что мы голосовали. Но продолжение проекта я вот здесь часто определю. И вам так скажу такую вещь, что может быть взрыв какой-то будет или еще что-то. 42 года я руковожу ансамблем Пролиса. Все достижения города, области, республики, мира, все у нас есть. И мне приятно, потому что в нашем городе Керуэда поставлено хирургическое воспитание на таком уровне. Ни в, одной, ни в одном областном городе, ни в каком городе Украины такого нет. Вы представляете, каждый, почти каждый школы, имеет свои хореографические центры, где это такое достижение. У нас такое массовое развитие хореографического искусства, и когда все нам приезжают, ну вы посмотрите, у нас сколько семь Заросковых хореографических коллективов, да, и пять народных коллективов, это 12 А сколько еще как и масса початки. и почетных школы. И мы когда сидим на конкурсе хореографических школ у нас проходит весной каждый год, и наша кафедра там является членами жюри. И я сижу и радуюсь, и все мы, наши воспитанники. Выходцы и закончили наше отделение хореографии. Вот это, это просто здорово. И Когда вот я везде на всех форумах рассказываю, как вам это удалось такое сделать. Ну а для чего? Для того, чтобы создать такое, надо было, потому что мы первый открыватель, я первым в советском отделение хореографии в системе образования. Не в системе культуры, а в системе образования. И по сейчас вот по тем разработанным планам, по стандартам, которые мы разработали, вот, я как организатор, значит, в Украине занимается 23 кафедры. Во всех почепеду университетах открыты такие кафедры. Такое. И мне хотелось, что вот, почетковые, взрослые, потому что это, большинство закончили выход с ансамбля «Прорезик» и закончили а, наше отделение. И вот Юра Милетьев, как он в школе-интернат работал, да. Он победитель, да, победитель початковых, да. а Максим Печененко, Печененко. В, в составе взростковых. И я хотел бы вот такое предложить вам, если этого не согласны, но я очень бы хотел, чтобы они между собой посоревновались. Я снимаю себя, как бороться за это, потому что ну, зачем мне уже наград вот столько И победителей? То есть вы хотите сказать, что в дальнейшем голосовании... Я вы... прошу всех зрителей выразить вам спасибо, что вы проголосовали за нас в вы не обижайтесь на меня, я, потому что ну, мне не хочется со своими детьми просто. Но ну, это так. дети мои. Ну, у нас ранковая сенсация, друзья. Мы еще просто наживо, просто зараз буквально мы почули такую информацию, что Анатолий не будет брать участие в наступных змаганиях, скажем так, между я, Да, между переможцами, между победителями категорий, и который финал этого конкурса, я хотела об этом сказать, состоится 1 июня, ровно через неделю, в пятницу на площади в прямом эфире программа программы Ранкова Кава. Приходите обязательно все на площадь с 8 утра. Это так. все дело начнется. Вы увидите парад всех участников коллективов, награждение и вручение главного приза. Стоп, а сколько будет змагаться уже в туди коллективов? Э, получается, сколько? два, коллектива, да, да если Наталья это... Анатолий Егорович мы... сделал... Да. Я, вы... мы, я, я мы, контур... Сам... отвод, я говорю. <свеча> <Да. свеча> Остается э, и школа интернет. Э, Аллегра. и Светлана. и, и Света. И... Да. две школы. Которая? Две школы, два ученических Друзья. коллектива. Здравствуйте, на Ваши ученики, Два ученика, да? Два ученика, да. Будут между собой они, это. что Максим, что Юра, они у нас начали с 5-6 лет, они прошли всю нашу школу, они по 17 лет у нас протанцевали, это же целый... Так, вот. ну, змагаться вы не будете, а будет ваш коллектив? А пускай, мы в этот но, день... Да, мы, обязательно, я, я не обязательно. знаю, уверен, мы еще это с Викторией поговорим, потому что в этот день мы, основной у нас День защиты детей филармонии, у нас, вы понимаете, нам, у нас уже в 10 часов начало филармонии, поэтому... Поэтому uh -huh. основная масса всех наших детей, включая задействованную филармонию. А еще я хотел бы у вас ко всем обратиться. 30 числа, 30, у нас б... да, 30 uh -huh. этого месяца у нас богатийный концерт для детей онкозаболеванием, которые находятся в нашей детской областной больнице. Uh -huh. Мне хотелось обратиться ко всем. Мы даем концерты именно на покупку аппарата, который там мы просто не ходим. Необходимо. Один аппарат все, на, на, на все отделение, и для того, чтобы им прокапаться, это надо стоять в очереди для такой ну один современный аппарат. И мы хотели вот эти собранные деньги купить это аппарат и им, чтобы вот эти... поэтому приходите на улицу Ленина, бывшая улица дворцовой 7, гимназия школы, искусств. второй этаж, приемный. Вы можете там стоит скрынка, вы вам дадут билетик, заплатите денег, кто может. Но изначально цена мы сегодня Вызначает 20, 20 гривен. гривен. А кто хочет положить 100, 200, 300, 500, 1000, 10 тысяч? Приходите. Не да, да. да, ну пожалуйста, ну помогите, давайте поможем этим детям. Нужно помогать обязательно, потому что никто от этого не застрахован и не, никто не может предположить, что будет дальше. Поэтому у кого есть возможность, обязательно, пожалуйста, э, нужно помочь этим деткам, чтобы им хоть немножечко стало легче. Ну, ну Виктория, э, извините, переведаю. Да? Думаю, ты тоже хотела бы сказать, что это уже э, Виктория, это уже получилось у вас совместный проект с Горгией, ну, уже да, второй, да, да? да. Вы уже Но, как да. были инициатор, и э, Виктория она, к вам присоединилась. Она, Расскажите, да, Я постановку. ей благодарен, вы знаете, она когда готовила этот <свят> репортаж, когда <свят> я увидел, я у нее спрашиваю, Виктория, ты имеешь э, какое образование, филологическое, журналистское? <свят> Нет, я техническое. Но оно настолько пронзило мое сердце, душу, <свят> она насколько это <свят> профессионально сделала, и с таким Спасибо. настроением за этот репортаж, потому что я удивлен. Я говорю, а меня, я вот готовлю такой проект, Вика, давай поддержим. Мы когда поехали мы посмотреть на этих детей, мы вышли оттуда, голову опустили, mm -hmm. это страшно. Это просто вот ты не живешь э, э, и не знаешь, что твой ребенок или твой внук или твой сын или ребенок вот находится в таком состоянии. Вот там мамы сидят, даже был дедушка или там какие-то родители, дедушка, да. и ждут, выживет или не выживет. Это просто, просто, страх Ну mm -hmm. Мы будем надеяться, что mm -hmm. все будет хорошо, что и э, благодаря и нашей помощи, и других людей все-таки как-то... Yeah. Легче этим деткам. Друзі, я би хотіла у вас таке питання, почути відповідь на таке питання. 30 травня відбудеться концерт, благодійний. Він буде проходити філармонії в обласної філармонії mm -hmm. в 16 часов 16.00 початок. Якщо хтось раптом не встигне до 16.00... А там буде скринка стоять. Тобто і в філармонії так само да. можна буде придбати квиток да. і пройти і зробити да. свій внесок, і, скажімо так, ми вот так делали в прошлом році, ми збирали деньги одного з Вячеслава Забуренко. которым вот мы ему тогда помогли, собрали хорошие суммы для него, и он смог для себя и, в, и, и, и попасть в реабилитацию. Ну, много для него сделали, чтобы он стал здоровее и чувствовал себя гораздо лучше, чем было он это раньше. Видите, акция имеет позитивный результат первым. Я думаю, что другая акция, она также должна завершится с позитивом однозначно, да. и мы надеемся, что, друзья, вы нас так само поддерживаете, долучитесь до этой акции, это благородная миссия, это благородная действительно справа, и все будет хорошо. Да. А возвращаясь к столице танцев, так. Хочется сказать, что за следующие коллективы вы сможете проголосовать, начиная с 9 утра 28 э, травня, okay. мая по 18.00 э, 31. Має. І да. вже с 8 утра на наступний день, 1 іюня, в день защиты дітей. В 8 утра ждемо вас на площаді. Приходите і обязательно піддержіте свою колектив. До речі, можна брати з собою дітей. дітей Я думаю, однозначно. Батьків, дідусів, бабусь, абсолютно всіх-всіх-всіх, беріть фотоапарати, буде дуже гарно, а потім не йдіть з центральної площі імені Кірова, оскільки там відбудеться традиційна щорічна акція, яку проводить газета Україна, центр. А дитинство в пелюшках». Здається так, чи посмішки да, в полюшках? Да, да. Я можливо трішки перекручую назву. Проте сутність одна. Дітки в поліжках мають посміхатися і дарувати нам також позитив, настрій і бадьорити нас. Незначно. Так, Віка, я можна да. буквально ще одне таке додаткове uh -huh. питання. В цілому ми маємо вже такий е, вихід на завершальний етап проєкту. Uh -huh. Ми бачили, колосальна робота дійсно була проведена. Дуже багато людей брало участь, колективи, батьки, організатори. Ну обсяг значний, він вражає. Зараз виходимо на фініш, ну мабуть, будуть якісь також цікавинки, несподіваності і сюрпризи. Ну є щось про що ми можемо зараз сказати. Такі анонс невеличкі хочу сказати, що давно бути цікаво. так сюрпризи. Поки я не хочу ніякі карти, але вони будуть. Надію, що будуть так. Все, будуть так, зрозуміло. Так, це ми випитали. Да. А, і все буде тривати, знову ж таки, 1 червня. 1 червня, так. Площа да. Кірова. З восьмої години. З 8 години до 9. До 9 да. Тільки одна година, зрозуміла. Да. Ну, і... а після цього? Вже хочеться щось робити? Після цього. Хочу закончить это. я тебе скажу, вот я смотрю, мы с Викторией, ну, работаем, дружим. Знаете, только она посеяла такую, знаете, дух соперничества вот сейчас, что просто, знаете, такая, знаете, миниатюрная молодая девушка, и она же просто практически войне действия развернула. И в интернете, посмотрите. И, наверное, это хорошо, потому что это сплотило и детей внутри коллектива. Правильно? Прежде всего. Особенно в голосовании. Конечно. Знаете, мне очень интересно, у меня же учатся эти школы интернет со всей области, mm -hmm. вот они, и они смотрят на репетиции, они смотрят, как уроки проходят, они завидуют урокам, которые сидят на репетиции, и когда голосование, я обратился к ним, я говорю, так они начали все звонить своим знакомым по всем районам, по всем школам, чтобы за нас голосовали те, которые прориски сообщили, все по всем странам, континенту, кто где-то всюду, вот, собирали вот эти голоса, в общем, вот эта цепочка, и все сплотились, и ну, наверное, так же и Росинка, так же и другие у нас во всех, ну, сколько нашего выпускников по миру работает менять и вот поэтому это была борьба это интересно это поэтому да. это и сейчас и сейчас получается что продолжает повторюсь борьбу два коллектива так. это ансамбль образцовый ансамбль светана художественный так. руководитель максим Сынка. печененко и ансамбль аллегра художественный руководитель юрий милентий вот Две школы, две городские школы. И два ученика Анатолия Я думаю, что нужно зрителям напомнить эти коллективы, правильно? Я думаю, что это можно будет сделать зараз прямо в рубрике Прямо сейчас в рубрике «Столица танцев». Переможець Категории «Зразкові хореографічні коллективы». Зразковий хореографічний ансамбль «Світанок». художник керівник Максим Починенко. В 2004 году, будучи студентом нашего педуниверситета, кафедры хореографии, э, пришла идея такая создать свой коллектив. Э, в принципе, первый год проработая, я даже не ожидал, что я останусь дальше работать. Это было, во-первых, безумно тяжело, во-вторых, ничего не было, ни зала, ни раздевалок. Ну абсолютно ничего не было. А потом как-то пришло лето, и я понял, что все-таки в сентябре я, наверное, буду набирать еще детей, будем развиваться. Каждый год перед собой ставлю задачу. Допустим, первых пять лет у меня была задача... быть не хуже остальных наших зразкових коллективов. Ми з ними со всеми очень дружимо. Анюта Вікторія Надія потом пороботає немножко, захотелось, естественно, отримати звання образцова. Ми все для цього очень сильно старались. зараз. Ансамбль світанок нараховує 130 вихованців, які пізнають секрети класичного, народно сценічного та сучасного танцю. В 2007-му колектив стає ініціатором проведення театралізованого. Новорічного дійства, новорічні гуляння в Україні, де колектив ознайомив всіх присутніх зі звичаями та обрядами нашого народу. Одним із значущих досягнень ансамблю стала участь у всеукраїнському конкурсі народної хореографії імені Павла Вірського. Колектив пройшов два тяжких тури цього конкурсу і в квітні 2011-го потрапив на всеукраїнський тур у місті Київ, де був єдиним шкільним хореографічним колективом України, що пройшов до третього туру. Також 2011 рік запам'ятався перемогою у місті Трускавці та незрівняною подорожжю до Болгарії на міжнародний конкурс Твоя казка, де отримав два дипломи першого ступеня, 5 березня 2010 року. Наказом Міністерства освіти і науки України дитячому хореографічному ансамблю світанок присвоєно почесне звання Зразковий художній колектив України. Жеть категорії ансамблі початківці, хореографічні колективи, хореографічний ансамбль Алегро, художній керівник Юрій Мілентій. У цього колективу далеко не дитячі танці. У цього ансамблю вже досить дорослі постановки. У цих дітей багато обіцяючі плани. Воно й не дивно, адже це серйозний і досвідчений хореографічний ансамбль. Алегро. Коллектив был основан в 1996 году. Наше направление мы занимаемся классическим, ну, классическим танцем, народно-сценическим танцем, современным танцем. Но у нас как такового одного направления нет. Мы хотим детей научить, чтобы они занимались в разных стилях. Я люблю свой коллектив, своих деток. Я горжусь своими выпускниками, которые уже занимаются в других коллективах. І мені дуже приємно слышати, що вони займаються вже професіональні колективом, виїжджають уже за кордон. Саме головне це любов к нашим З Часом постійна тяжка праця підняла рівень колективу на високий професіональний рівень. Це дало свої результати і на конкурсах. В 2008-му Алегро отримує першу премію на фестивалі Звичайне диво міста Київ. В 2009-му лауреат фестивалю Тепло сердець дитячих. Артек. 2010-й лауреат фестивалю на зустріч мрії Одеса та в місті Київ на фестивалі Світ талантів Світ Нації отримує диплом третього ступеня у Києві два роки поспіль на конкурсі серед талановитих дітей-вихованців інтернатних закладів на зустріч мрії Алегро завойовує перше місце та стає переможцем цього надзвичайного конкурсу. У 2012 році ансамблю Алегро виповнюється 16 років. Можна сказати, в цьому році вони відсвяткують своє повноліття за ці роки, колектив виріс, набрався сил і зміцнів. І зараз з повною упевненістю можна сказати, що Алегро серйозний досвідчений ансамбль, який йде тільки вперед. Ну що ж, дорогі глядачі, змагання продовжуються. Ще раз хочу нагадати, що голосування між цими колективами розпочнеться рівно о 9.00 28 травня, а закінчиться о 18.00 31 травня. Приходьте рівно через тиждень, 1 червня, наступну п'ятницю о 8 ранку сюди на площу Кірова та прийміть участь у прямому ефірі програми Ранкова кава. Тут відбудеться парад усіх учасників рубрики Столиця танцю та виступи переможців категорій. Також ви побачите нагородження колективів та вручення головного призу телевізійного конкурсу Улюблений ансамбль міста Кіровограда, який проходив за підтримки Кіровоградської міської ради. Розпочніть цей день разом з нами з каналом Кіровоград з програмою Ранкова кава та зі мною Вікторією Колосовою. Я на вас дуже чекаю.